Знаете, сколько километров от Мюнхена до Милана? 490. А знаете, сколько на этой трассе туалетов? Я точно знаю. Я точно знаю, потому что однажды посетил каждый. Рассказать вам, как дело было. В сам Мюнхен я приехал накануне вечером. Было уже довольно поздно. Поели, что попало. В какой-то турецкой забегаловке. Ужас, ужас, а не еда. А знаменитых баварских сосисок, которых я хотел отведать, так поздно уже не продавали. Пришлось отложить это дело на утро. Утром в номере отеля раздался телефонный звонок. Звонил батюшка, тоже прилетевший в Мюнхен, и его друзья. Батюшка говорит: ну ты что, Стали, где ты там? Мы вот уже позавтракали здесь на рынке устрицами с шампанским, а сейчас идем пить пиво и есть сосиски. Я говорю: погодите, я с вами. Приехал я в центр города, в один из знаменитых пивных баров. А смотрю, официант-то, ну вылитый туркмен. Я сразу понял, турок. И говорю ему: Гяльбура Гардаш. И он так удивился и переспросил у меня: Гяльбура? Вы хотели сказать идите сюда? Он продолжил на немецком. Я говорю: да. Ну говорите, что у вас здесь кушать есть? Я ж не батюшка, я устрицами с шампанским не завтракал. Ну, у нас сосиски есть. Вейсвюрст. Я понял, что это какие-то особые сосиски. Белые. Я говорю: а почему же они белые? Из чего же они их готовят? Они их, говорит, из телятины готовят. Подожди, но я знаю, какого цвета бывает телятина. Не могут быть белые сосиски из телятины. Но они туда немного свинины добавляют. И что? Ты ж понимаешь, мы свои. И он тогда снова перешел на турецкий. Слушай, они там всего-то 25% добавляют, чисто для жирности. Без жира вкусно не будет. Поел я тех сосисок. И пивом запил безалкогольным. А он все видит. И поехал я в Милан. И всю дорогу по левой полосе до следующего туалета. По левой полосе едут уважаемые люди. Эдакие бюргеры, заработавшие себе на BMW 7 серии, на Mercedes S-класса. А тут сзади я их догоняю. На какой-то такой здоровенной корове у меня был большой белый джип. И вижу в зеркалах удивленные взгляды немцев. Что? Вот на этой корове ты меня собираешься обогнать? Да еще по левому ряду? Я говорю: да, знай нас, русских. Знай, какие у нас японские машины. 240. Везде успел, везде отметился. Сегодня я хочу приготовить белые сосиски. Но только такие, чтобы меня и он не наказал, и чтобы в туалете не слишком часто отмечаться. Турок правильно сказал. Нежирные сосиски не будут вкусными. Я добавляю жир. Знаете, какой это жир? Утиный, гусиный. Мы уток и гусей часто готовим. Вот у меня и остался. Видите, он от тепла рук уже тает. Эх, на нем бы плов приготовить. А то меня все время спрашивают комментаторы: Сталик, мы уехали так далеко, что курдючного жира нам не достать. Чем нам его заменить? О, это лучше, чем курдючный жир. Я никому не рассказываю, потому что иначе утки и гуси взлетят в цене. А мне этого не надо. Делюсь только с вами по секрету. Утиный, гусиный жир, а бывает и внутри старых кур или петуха тоже такие залежи желтого красивого жира. Так вот, этот птичий жир еще лучше подходит для приготовления что плова, что любых других среднеазиатских блюд, в которые требуется курдюк. Ну а во-вторых, утиный, куриный жир, смалец — это тебе и кошер, и халяль. А я думаю, что с курятиной наши сосиски получатся по-настоящему белыми
и очень вкусными. Превосходные грудки. Цыплята откормлены как положено. Ну, сами посудите, Ставропольский край. Благодатнейшие места, самый юг России. С кормами все хорошо. Вот и вырастает курочка. Не простая, а золотая. Несмотря на то, что помимо грудок я добавил очень много жира, сосиски, приготовленные из одних только грудок, получатся все-таки довольно сухими. Поэтому я добавляю еще и мясо с бедрышек. Шкуру, разумеется, убрали. Я отлично понимаю, что у некоторых из вас в холодильнике нет залежей гусиного да утиного жира. И что же делать? Чем заменить? А вы готовьте так, как в Германии. Только телятину не берите, а берите курятину. Ну а вместо жира, если вы едите свинину, то почему бы не использовать свиное сало? 25%. 250 граммов сала, 750 граммов курятины. И вот какое замечание. Курятина должна быть непосредственно из холодильника. Она должна иметь температуру, не знаю, там, 4-5 градусов Цельсия, не выше. Желательно даже вот эту часть мясорубки тоже остудить в холодильнике, для того, чтобы фарш не нагревался. Все это абсолютно необходимые условия для безопасности сосисок. Чтобы с вами, с вашими родными не случились такие приключения, какие были у меня на трассе от Мюнхена и до Милана. Включаем мясорубку. Когда работаете с фаршем, руки должны быть идеальной чистоты. Просто идеальные. Если вы дама, если у вас маникюр, значит, вам понадобятся перчатки. Но у меня просто руки чистые, как моя душа. И еще я понимаю, что кто-то меня может упрекнуть, мол, вы сталик очень много жира кладете. Знаете что, вы попробуйте приготовить сосиски вот по этому рецепту, по любому другому, или колбасу дома, в домашних условиях. И положите столько жира, сколько написано на этикетке той колбасы, которую вы покупаете в супермаркете, в магазине. Например, я готовил как-то раз сосиски, куда положил только 20% жира. Получились очень сухие сосиски, в которых жира совершенно не чувствовалось. Поэтому я думаю, что в магазинах сосисках жира, может быть, процентов до 50. Он выкрашен в тот же самый цвет, что и мясо. И жир там какой? Утиный, гусиный, может быть, там свиное сало или бараний курдюк. Ничего подобного. Пальмовое масло самого отвратительного качества. Ну, гидрогенизированное, чтобы оно из жидкого превратилось в твердое. То есть, по сути дела, маргарин. Один из самых вредных продуктов, появившихся в начале 20 века, когда стояла задача просто накормить людей, спасти их от голода. Тогда жиров катастрофически не хватало. Я не призываю питаться одним только жиром, но жир в разумных количествах организму абсолютно необходим. А то все говорят, у меня иммунитет слабый, у меня иммунитет слабый. Иммунитет возникает вследствие рационального питания и умеренных физических нагрузок. Лед. Обычный лед из обычного холодильника. Я закладываю его, правильно называется эта штука куттер, не миксер, с острыми ножами. И мне сейчас этот лед надо превратить, ну, по сути дела, в снег. Снег, который я выкладываю в гастроемкость, где мы будем держать фарш до тех пор, пока он не превратится в сосиски. Петрушка. Нарезаем ее достаточно грубо, потому что она все равно будет обрабатываться в куттере. Петрушки я взял чуть меньше половины, потому что фарша у нас достаточно много, около 4 килограммов. И, скорее всего, придется разделить его на 2 части. Примерно половину ледяной крошки и половина фарша. Этот фарш необходимо посолить. Примерно 2 килограмма фарша. Значит, я беру 1 ложку без верха
обычной соли, пол столовой ложки черного перца и еще пол столовой ложки нитритной соли, так называемой колбасной соли. Что означает слово нитритная соль? Это особая соль, которая предотвращает порчу колбасы. Вот как раз для того, чтобы не случились те самые приключения. Только это не чистая нитритная соль. Она разведенная с обычной поваренной солью. И для того, чтобы превысить норму, необходимо пересолить еду в 10 раз. То есть, понимаете, да? Самой нитритной соли здесь ничтожное количество. Отравиться ею невозможно. А вот колбасой и сосисками, приготовленными без нитритной соли, очень просто. Достаточно фаршу немножко подгулять и все, привет. Какой там коронавирус? Полно смертельных случаев отравления от элементарного ботулизма. Огонь, сковородка, курица. Очень тепло, уютно, очень мило, так по-домашнему. Но иногда чего-то не хватает. Например, нам не хватает спонсоров. Это соус курицы можно добавить и потом. А о рекламе лучше позаботиться заранее. Приходите, убедитесь, мы умеем снимать вкусную рекламу. Перемешать фарш. Верхние слои опустить вниз. Нижние поднять наверх. Продолжаем. Вы понимаете, да? Фарш вот в этой миске, если его посолить, приправить, вполне можно назвать котлетным фаршем. Но это еще не сосисочный фарш. Сосисочный фарш должен иметь совершенно другую структуру. Посмотрите, какую. Наверное, возникнут вопросы. А как же раньше готовили такой фарш? Топориками поди? Да, вот примерно точно такие же топоры, как я показывал для приготовления люля-кебаб, огромные топоры. Точно такие же топоры были у немецких мясников. Плюс молотки. Вот здесь есть ссылочка, и там внизу в описании есть ссылка на блюдо, которое готовила моя бабушка, урожденка Южного Азербайджана, на свадьбы. Там фарш был выбит деревянным молотком на каменной плите. То есть либо топорики, либо каменный молоток, а можно сочетать одно и другое. Самое главное – получить фарш правильной консистенции. Для люля-кебаб это один фарш, для котлет другой фарш, для мантов третий фарш, а для сосисок четвертый. Ну что, вполне себе красиво. Пожалуй, что этот фарш я могу назвать готовым. Перекладываем. Посмотрите, какой он тягучий. Просто вот тянется такими нитями. Лед, по всей видимости, растаял. Вся вода удерживается фаршем. Понимаете, да? Понимаете, как они дешевые колбасы создают? Из воды, соевого белка, пальмового масла. А у нас нет. У нас здесь все alles gut, alles schmeckt, alles sehr gut. Ох, ребят, вы бы со мной не связывались, а? Вы бы со мной не связывались. Вот со мной свяжешься, вам понадобится мясорубка хорошая, процессор вот с этим кутером. Вам понадобится колбасный шприц. Оно вам все это надо. Все ради чего? Всего лишь навсего ради того, чтобы вкусно и полезно есть. Подумайте, стоит ли эта цель столько хлопот? Колбасный шприц горизонтальный. Накладывать фарш в него необходимо особым образом. Надо брать фарш и прям вот с силой его туда бросать, чтобы воздушные карманы внутри фарша не образовывались. И теперь цилиндр шприца устанавливаем горизонтально. Начинаем вращать ручку. И внутрь пошел поршень. Пусть немного фарша выйдет наружу. Ага.
Нормально? Нормально. Отлично. Это те веточки петрушки, что остались. Знаете они зачем? Они нужны для того, чтобы ими воду украсить. Воду, в которой мы будем готовить наши сосиски. Здесь у меня 2,5 литра воды. Я кладу сюда ложку соли. И вот теперь самое ответственное дело. Сначала растительным маслом необходимо смазать насадку. Послушайте меня внимательно. Такие насадки очень часто попадаются в комплекте каких-то мясорубок. Мало ими кто пользуется. И все говорят, где я возьму кишки. Вот где-то же я взял кишки. И вообще, находясь в интернете, спрашивать у других людей, где что купить, ну какая-то нелепость. Интернет знает все. Спрашивайте у Гугла, спрашивайте у Яндекса. Десятки бизнесменов, производителей сидят и ждут, когда же вы им наконец позвоните, когда вы у них наконец купите шприц, насадку, кишки для колбаски. Можно взять и искусственную оболочку, ничего плохого в этом нету. Самый конец оставляю, чтобы завязать можно было, и если воздух пойдет, чтобы было откуда выйти. Оставляйте некоторые места там, где вы будете перегибать и перевязывать, отделять одну сосиску от другой. Ну, видали сколько? Перевязываем, завязываем на узелок. А теперь закручиваем так, чтобы сосисочки были как сосиски. Вот такого примерно размера, да? Вот 2 сосиски, да? Прекрасно. Значит, вот здесь начинаем крутить в одну сторону, а здесь она закручивается сама в другую сторону. И смотрите, если где-то образовались все-таки воздушные пузыри, несмотря на предпринятые меры, значит, надо в том месте взять иголочку и проколоть. А вот еще один. Завяжем второй конец. Вот эти сосиски я сейчас тоже скручу, но я их не буду готовить сегодня же. Я их, пожалуй, что заморожу. Отличная заготовка. Хочешь — сам ешь. Хочешь — дорогим гостям подай. А вот эти сосиски мы сварим прямо сейчас. Прошу обратить внимание, что здесь около 2 килограммов сосисок. И вот здесь у меня 2,5 литра воды, нагретой до 75 градусов. От 70 до 75 градусов в горячей воде варятся баварские сосиски. Они не варятся в кипятке. Нет, ни в коем случае. Сварили в кипятке, все, считай, испортили. И теперь я предвижу вопросы. Как же нам измерить 75 градусов, если у нас нет термометра? Если нет термометра, измерить 75 градусов не получится ничем. Ну вот как вы отмерите свои 13,5 сантиметров, если у вас нет линейки? Температура измеряется градусником, либо в крайнем случае опытом. Это должна быть изрядно горячая вода. Ну да, сейчас здесь уже сосиски я опустил. Но вот сколько-то палец терпит, сколько-то уже не терпит. Пожалуй, что чай либо кофе такой температуры я уже не пил. То есть чуть-чуть горячее, чем ты можешь выпить стакан чая. Я разложил сосиски на салфетках, потому что ведь они мокрые. И если поставить противень в холодильник, то они могут просто-напросто к нему примерзнуть. Как потом отдирать-то? Вот так заморожу, разделю на какие-то удобные порции. И у меня в холодильнике всегда будут домашние сосиски. Я предвижу вопросы. А зачем нам это все надо? Вот пошел в любой магазин, да и купил. Ну да, немножко не такие. Ну да, не совсем там из мяса. Не совсем из натурального жира. Дело в том, ребята, что вот я вырос в городе Фергане, где мясо в обычном магазине
я купил в последний раз в 1972 году. Не хотел идти в музыкальную школу. И встал в очередь за мясом. И купил 3 килограмма мяса, чтобы оправдать то, что я не ходил в музыкальную школу. С тех пор мясо в магазинах в Фергане не продавалось. Говядина продавалась по 5 рублей на базаре, баранина по 8 рублей, это при 100-рублевых-то зарплатах. Ну, свинина 3,50, а потом 4 рубля стало. И тогда, в моем детстве, очень многие люди не разбрасывались продуктами, не разбрасывались ни кишками, ни копытами, ножками, ни головами. Из всего готовили. Готовили колбасы, готовили зельцы, готовили окорока. Люди умели обеспечить самих себя хорошей едой. И проблема в том, что те люди, которые это умели делать хорошо, их уже нет с нами. Они уже умерли. 2020 год дал намек, каким может быть будущее у человечества. И выживут те, кто умеет что-то делать руками, а не только в супермаркет ходить и там выбирать сосиски. Ох, вот это я знаю вкусное, а вот это вот не очень вкусное. Учитесь. Учитесь. 1 раз хотя бы, 2 раза хотя бы. Сделайте это сами своими руками. Пройдите вот этот урок. Научитесь. И потом живите дальше спокойно. Вот будете в таком возрасте, как я, научите своих детей. Потому что эти знания из человеческих голов теряться не должны. Это все когда-нибудь может пригодиться. Самый лучший подарок – тот, который приносит радость и удовольствие. Особенно если речь идет о мужских удовольствиях. Самый лучший подарок – тот, который приносит пользу. Например, кому не хотелось бы наконец-то разобраться в приготовлении мяса? Самый лучший подарок – это то, что принесет хорошее настроение в погожий, солнечный день. Самый лучший подарок – тот, что способен научить чему-то полезному и вкусному, ведь казан на кухне, как рояль в оркестре. Самый лучший подарок – это расширение кругозора. А вы думали, что плов – это блюдо с единственным верным рецептом? А не пора ли покорить все вершины великого блюда? Самый лучший подарок – тот, что может сделать человека счастливым. Ничто не укрепляет семью так, как вкусное и доброе застолье. Отличный подарок – это книга с новыми рецептами из хорошо знакомых продуктов, к тому же приглашающая в очень вкусное путешествие в мир Востока. Самый лучший подарок, когда все самые любимые и популярные рецепты собраны в одном месте, где текст превращается в видео, а картинки оживают. Полюбуйтесь, полюбуйтесь, какой красавчик. Самый лучший, самый ценный подарок – это дружба между братскими народами. Теперь вы совершенно точно можете сказать, что с татарами вы уже давно пуд соли съели. Моя самая новая и самая любимая книга рассказывает о земле и раскрывает всю душу татар. Эти книги теперь можно купить любым удобным для вас способом. С автографом в моем личном интернет-магазине, либо с быстрой доставкой через Озон, либо с большими скидками и кэшбэком в мегамаркете. Ссылки в описании к ролику, а также в верхнем комментарии. Отличный кетчуп. Можно съесть сосиски с обычным куском хлеба. Но в Германии сосискам подают вот такие крендельки, называемые брецель. Если пьют еще и пиво, то соленые. Но вот меня удивляет картошка, которую подают в тамошних ресторанах. Шарики из картофельного пюре, и они тоже почему-то сладкие. Мы сделали русское картофельное пюре. Кто не знает, как приготовить хорошее картофельное пюре, посмотрите на ссылочку вот здесь. Мы показывали в прошлом году. Замечательный сюжет. Котлеты
и картофельное пюре. Ну а сегодня у нас сосиски и картофельное пюре. Не менее замечательный сюжет. Достаем сосиски. Я не случайно для сосисок взял вот такую супницу. Дело в том, что сосиски на стол ставят в той же самой воде, в какой они варились. Ну и теперь водичка. Почти что бульончик. Водичку никто не пьет. Она необходима только для того, чтобы сосиски и на столе оставались горячими. Эти сосиски не едят с оболочкой. Оболочку с них принято снимать. Посмотрите, как это делается. Берете нож. Вот сосиска, как она изогнута. Вот так прорезаем. И разворачиваем. Горчица русская. Кетчуп томатный. И, наконец, горчица зернистая. Особая. Баварские сосиски – еда под пиво. Пару бокалов пива, пару сосисок, вот тебе и завтрак. Я пиво не очень люблю, поэтому я налил по бокалу безалкогольного пива для Паши и Леши, которые сейчас присоединятся ко мне, чтобы снять пробу с наших домашних сосисок. Зернистый хорошо. С крендельком еще лучше. С кетчупом. Красиво. С горчицей русской. Хоть в моих жилах и течет немецкая кровь, а все же русский вкус мне немного ближе.